пес ходит без дрова рубить. Петушка одного оставляют. Ходят, строго наказывают. Мы пойдем далеко, а ты оставайся на кончике. Да голос не подавай. Когда придет леса, в окошко не выглядывай. Пробегала леса, что когда я без дома нет. Прибежала в избушку, села под окошко и запела. Петушок и выставил головку в окошко. Лиса схватила его в когти, понесла в свою нору. Закричал петушок. Течет у меня лиса, темная лиса, за быстрые реки, за высокие горы. Кот и дрозд, спасите меня. Кот и дрозд услыхали, бросились в погон и отняли у лисы петушка. В другой раз кот и дрозд пошли в лес дрова рубить и опять наказывают. Ну теперь, петушок, не выглядывай в окошко. Мы еще дальше пойдем, не услышим твоего голоса. Они ушли, а лиса опять прибежала к избушке и запела. Петушок, петушок, золотой гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка, выгляни в окошко, дай тебе горошку. Петушок сидит, помалкивает, а лиса опять. Бежали ребята, рассыпали пшеницу, куры клюют, петухам не дают. Петушок и выставил головку в окошко. Ко-ко-ко, как не дают? Лиса схватила его в когти, понесла в свою нору. Закричал петушок. Еще меня лиса, темная лиса, за быстрые реки, за высокие горы. Кот и дрозд, спасите меня. Кот и дрозд усыхали, бросились в погоне. Кот бежит, дрозд летит, догнали лису. Кот дерет, дрозд клюет и отняли петушка. Собрались кот и дрозд в лес дрова рубить, уходя строго настрого наказывали петушки. И пошли кот и дрозд далеко в лес дрова рубить, а лиса тут как тут села под окошечко и поет. Петушок сидит, помалкивает. А лиса опять. Люди бежали, посыпали пшеницу. Куры клюют, петухам не дают. Петушок все помалкивает. А лиса опять. Люди бежали, орехи насыпали. Куры так клюют, петухам не дают. Петушок выставил головку в окошко. Все схватило его в когти, принесла в свою нору. За темные леса, за быстрые реки, за высокие горы. Сколько петушок не кричал, не звал, кот и дрозд не услыхали его. А когда вернулись домой, петушка приняли. Побежали кот и дрозд по лисицыным следам. Кот бежит, дрозд летит. И бежали к лисицыным норе. Кот настроил гусеницы и давай натринкивать. Трынь-трынь, гусеницы, золотые струночки. Еще дома Лилиса Фикума во своем ли теплом гнездышке. Лисица слушала и думает. Дай-ка посмотрю, кто это так хорошо на гуслях играет, сладко напевает. Взяла, да и вылезла из норы. Кот и дрозд ее схватили и давай бить и колотить. Били и колотили. Покуда она ноги не унесла. Взяли они петушка и принесли домой. И с тех пор стали жить да быть, да и теперь живут.